Здравствуйте, дорогие друзья! Зачастую знание о том, как выживать в лесу, так называемые лесные лайфхаки, можно почерпнуть не из разных научных книжек, написанных там разными специалистами по выживанию, там, бойцами крутыми, там, разными спецназов, там, САС, Дельта и прочих, значит. Чаще всего наиболее жизнеспособные лайфхаки можно узнать у обычных лесных жителей. Тех жителей, которые живут в лесных деревнях, которые занимались различными лесоразработками, там, сбором грибов, ягод, охотой и так далее. Значит, какие эти лайфхаки? В лесу, в настоящем, диком, не пригородном, а хорошем лесу, значит, кроме человека, присутствует большое количество живых существ, начиная от самых маленьких и заканчивая, ну, вполне себе хорошими такими млекопитающими, типа медведей, рысей, кабанов и так далее. При, так скажем, неправильном поведении эти животные могут представлять для человека, значит, опасность. Но следует отметить, что летом животные практически никогда первыми не нападают на человека. Они человека раньше услышат, раньше увидят и, понимая, что человек может принести им неприятность, потихонечку идут. Гораздо больше неприятность человеку доставляют всякие мелкие лесные животные. А прежде всего комары. В это лето, 2022 год, в той местности, где я сейчас нахожусь, комаров выдалось, ну, очень много. Очень, так скажем, не очень хорошо помогают различные репелленты. К тому же, для некоторых, особенно для малышей, репелленты, они, так скажем, ну, могут привести к поражению кожи, к аллергии, даже к отравлению. Как защититься? И вот здесь на помощь приходят местные жители. Значит, защититься от одних насекомых нам помогут другие. Что это значит? Комары, которые доставляют людям немало неприятностей, они очень боятся запаха муравьиной кислоты. Отсюда следует, что для того, чтобы защититься от комаров, можно использовать такой природный репеллент, как муравьиную кислоту. Где ее взять? В муравейнике. Каким образом? Ну, понятно, что ловить муравьишек и давить, выдавливать на них муравьиную кислоту – это контрпродуктивно, ну и, так скажем, несет вред природе. Все-таки муравьишки погибают. Мы сейчас рассмотрим способ, как добыть муравьиную кислоту, и чтобы при этом ни один муравьишка не пострадал. Обратите внимание, господа защитники животных, при съемках данного видео ни один муравей не пострадал. Итак, я специально выбрал в лесу местечко, где есть муравейник. На самом деле в этом лесу муравейники встречаются буквально там через каждые 50, 100, 150 метров. То есть их много здесь реально. Я выбрал наиболее такой обитаемый, то есть где вот муравьи видны. Сейчас мы с вами посмотрим. Для того, чтобы набрать муравьиную кислоту, нам потребуется вода. Как я уже сказал, когда идете в лес всегда берите, значит, НКВС. Нож, компас, вода, спички. То есть это 4 обязательных предмета. Далее нам потребуется любая ткань, желательно светлая. Можно использовать футболку, там какую-нибудь тряпку, там косынку или еще что-то. Ну вот я буду использовать старую футболку. Я ее специально взял для съемок этого видео. Значит, ну сейчас я покажу, как все это делается. Итак, вот он перед вами муравейничек. Он не очень большой. В этой местности муравейники бывают гораздо более высокие, но мы сейчас воспользуемся им. Итак, мы берем футболочку, вот эту вот самую футболку. Вот. Слегка мочим ее водой. Так, сейчас немножко. Вот, слегка мочим водой футболочку эту. Из фляжки прям. Но только слегка совсем. Не так, чтобы она с вас там вода слегка стекала, а чуть-чуть. Отжимаем лишнюю воду и кидаем ее на муравейник. Ждем 5 минут. Ну, я пока видео выключу.
Вот обратите внимание. Время сейчас 12 часов 18 минут. Вот. Сейчас подождем 5 минут и будем использовать наш репеллент. Обратите внимание, муравьишки уже осваивают. Вот они. Вот они осваивают эту футболочку. Сейчас еще немножечко подождем и будем натираться. Комаров сейчас здесь достаточно много. Вот они жужжат вокруг, но к муравейнику близко не подлетают. Видимо, правильно говорят знающие люди, что эти два вида насекомых, мягко говоря, недолюбливают друг друга. Итак, время уже 12 часов 23 минуты. Да, вот 12:23, если видно. Вот, если не видно, просто поверьте. Вот. И мы с вами сейчас снимаем эту футболочку с муравейничка. Муравьишек аккуратненько стряхиваем на муравейник, чтобы, не дай бог, никто из них, как говорится, лапку не повредил, как в мультике. Я инвалид, ножка болит. Вот. Спасибо вам. Ну вот, ни одного муравьишки не осталось. А теперь мы с вами натираемся этой штукой. Вот я беру эту футболку, приготовленную, и натираю открытой части тела. Обратите внимание, в лес люблю ходить, но привычка у меня такая, чтобы рукава были закатаны, даже когда в лесу много комаров. Натираемся. Лицо. Уши обязательно. В уши, между пальцами, в локоть. Это самые такие неприятные болезненные укусы. Обязательно шею, затылочек. И вот натираемся. Все открытые части тела. Ну, камуфляж они не прокусят. А вот открытые части тела хорошо. Ну, запах я не знаю, я не чувствую никакого запаха, но комары, наверное, чувствуют. Сейчас мы проверим, насколько это все работает. Как я уже говорил, комаров здесь просто немерено. Вот давайте посмотрим. Зайдем поглубже в лес. Ну, пока ни один комарик не садится. Хотя, когда я пришел снимать это видео, любопытные комарики начали кружиться вокруг меня роями. Вроде работает. Зайдем поглубже в лес. Присядем. Вон они летают вокруг. Но не садятся. Реально работает. Да, работает. Вон они вьются, как черный ворон над моей головой. Но не садятся. Вон руки, обратите внимание, чистые. Вторая рука тоже. Пожарная полоса в лесу, минерализованная точнее. Есть еще один способ для защиты от надоедливых насекомых.
В июле, августе, в средней полосе, значит, очень часто встречается вот такое растение, которое называется пижма. Ну, многие, наверное, его знают. Ее соцветие похоже на вот эти вот серединки, желтенькие ромашки, без вот этих вот беленьких лепесточков. Значит, комары тоже очень не любят. Ну, запах у нее чувствуется такой, ну, специфический запах, не сказать, чтобы неприятный, но и не благоухание роз. Если вы в лесу, в тайге ночуете ночью, вас обязательно зажрут полчища комаров. Вот около палаточки развешиваете пучочки вот такой вот травки, пижмы. Ну вот внутри палатки, там где вход, или там окошко, там, или еще что-нибудь, там дыхательные всякие там вытяжки. Вот просто развешивайте пучочки вот такой травки и спите спокойно. Значит, есть еще один способ, о котором мы тоже сейчас поговорим. Когда вы, допустим, сидите на рыбалке, на открытой местности, муравейников рядом нет, можно использовать для защиты от комаров бересту. Как это делать, сейчас мы с вами узнаем. Бересту можно найти в любом березовом или смешанном лесу. Она представляет из себя верхний слой коры березы, вот такой достаточно тоненький. Ну, кто историю знает про то, как в Старой Руси писали на бересте, берестяные грамоты знаменитые новгородские, ну, тот представляешь, что это такое. Ее специальным образом выделывали, чтобы она не рвалась, значит, и на ней там уже писали острый всякий там, значит, стилусами или как это называлось. Береста вообще штука универсальная, советую вам обратить внимание на нее. Она идеально подходит для разведения костров, лучше, чем сухое горючее, она вспыхивает достаточно моментально, горит жарко, тепло. Значит, при горении она выделяет такой черный достаточно дым, который отпугивает тоже насекомых. Значит, если вы, допустим, сидите на рыбалке там, ну или еще где-то что-то делать неспешно, можно из бересты сделать такой факелочек, поджечь его, потом, когда он хорошо загорится, затушить, и когда она будет тлеть, она будет выделять такой вот запах, который тоже отпугивает комаров. Грубо говоря, вот как вы знаете, продаются такие всякие спиральки там эти вонючие. Можно их, конечно же, взять, можно, если у вас ее по каким-то причинам нету, значит, использовать бересту. Также еще одно применение бересты. Значит, одна очень пожилая женщина, которая всю жизнь прожила в деревне, в лесной, ныне, к сожалению, покойная, рассказывала, что когда она ходила в лес, а в лес она ходила достаточно часто за малиной, за другими ягодами, там, работала в лесу, вот, она всегда с собой брала бересту и спички в одном кармане, до которого легко ближе достать. Для чего? Не для того, чтобы костер развести, не для того, чтобы там комаров отгонять, для того, чтобы отгонять медведя. Медведь очень сильно боится запаха горящей бересты. Судя по всему, запах горящей бересты ассоциируется у этого крупного животного с лесным пожаром, и он начинает убегать. Вот она сколько раз рассказывала, она вот достаточно часто в лесу с медведем встречалась. Слава богу, все встречи заканчивались достаточно мирно. Вот, но вот она рассказала этот случай. Итак, вот давайте посмотрим. Делаем из бересты вот такой вот типа факелочек. Поджигаем ее. Сейчас я подожгу. Спичечку потушим. Вот она горит. Вокруг такой черный дым, то есть в березе содержится деготь. И вот видите, я ее потушил. И она начинает тлеть. И вокруг себя такой вот запах. Еще раз давайте посмотрим. Ну, чтобы ее поджечь, можно вот такой вот хвостик немножечко оторвать. Тоже хорошее средство от комаров и от медведей. Ветер. Так. Вот она горит, воспламеняется и тлеет. Видите? Ну вот, наверное, на сегодня все. Мы с вами узнали, как с помощью природных средств защититься от насекомых, от комаров зловредных.
Значит, также теоретически узнали на практике, я этот способ, честно говоря, еще не проверял, значит, как защититься от медведя с помощью бересты. Значит, ну и будем значит, рассматривать с вами некоторые другие природные лесные лайфхаки, которые я периодически иногда узнаю от бывалых лесных людей. Подписывайтесь на мой канал, задавайте вопросы, рекламируйте его, приглашайте ваших родителей, друзей, учителей. Предлагайте сами темы для видео новых. До новых встреч, пока-пока. А я пошел дальше бродить по тайге.